Если вы работаете с сетевым оборудованием, у нас для вас идеальный помощник. Он просто создан для ремонта и обслуживания сетей. Внутри есть все, что нужно. Клещи для обжима, 2 вида плоскогубц, 2 отвертки, плоская и крестовая, паяльник, электрозонд, цифровой мультиметр и тестер для кабеля, включая мелкие аксессуары, типа батарейки, переходничок и изолента. Кстати, переходник на Евровилку тоже положили в комплект. Ну вот и все. Следите за нашими новинками и подписывайтесь на gigamart.ru.